Быстрые методы лечения кашля. Таким образом, чтобы вылечить как сухой, так и мокрый кашель народными средствами, нужно увеличить количество мокроты и не допустить ее сгущения и накопления. При сухом кашле мокрота почти не выделяется, облегчение при кашле не наступает. Когда слизь в дыхательных путях жидкая, она откашливается просто, легкие очищаются. Это характерно для мокрого кашля. Но если мокрота начинает подсыхать, о ней могут размножаться патогенные микроорганизмы, откашлять ее трудно. Кашель – один из важных врожденных рефлексов, механизм иммунной защиты человека. Резко выдыхая, мы выталкиваем попавшие в дыхательные пути частички, мокроту, а вместе с ней микроорганизмы. Во время простуды выделение слизи увеличивается и кашлять приходится чаще, чтобы не допустить ее накопления в легких. Поэтому главная стратегия в лечении кашля как народными, так и медицинскими средствами направлена не на остановку этой реакции, а не ее оптимизацию. Меры первой помощи. Результат лечения кашля народными средствами часто зависит от того, как быстро вы среагировали на первые симптомы и начали активное действие. Профилактика работает еще лучше, однако если вы уже заметили у себя первые симптомы, первым делом при переохлаждении постарайтесь быстро согреться. Примите теплый душ, на сухо вытритесь, тепло оденьтесь. Необходимо прополоскать горло и нос солевым раствором. Можно использовать и воду с содой. Щелочь соды очистит дыхательные пути от слизи, а соленая вода активизирует выработку жидкой мокроты. Разотрите грудь водкой или аптечной мазью с эвкалиптом или прополисом. Вы можете приготовить мазь, смешав пчелиный воск, твердое масло кокосовое, масло какао и прополис. Данную смесь разогреть, а затем дать остыть. Популярное народное средство, согревающее изнутри, выпить 50 грамм теплого вина с черным перцем, куркумой и другими пряностями. Пряности имеют антибактериальные свойства, а также стимулируют кровообращение, а алкоголь усилит приток крови к области горла и сработает в качестве антисептика. Таким народным средством можно лечить кашель только у взрослых, для детей лучше подойдет горячий чай с малиной или теплое молоко с медом. На ночь сделайте горячую ванночку для ног. В воду можно добавить хвою или эфирные масла с противовирусными свойствами, среди них лимонное, сосновое, эвкалиптовое, масло мяты, перечное, чайного дерева и другие. Комната наполнится паром с эфирами, и вы получите дополнительный эффект ингаляции. Каким действием должно обладать домашнее лекарство от кашля? Все фармакологические медикаменты данной группы обладают одним или несколькими из следующих свойств: угнетение работы кашлевого центра, разжижение мокроты в дыхательных путях, активация работы ресничного эпителия, подталкивающего слизь, противовоспалительное действие, стимуляция сокращения гладких мышц бронхов. Первое свойство в данном списке рекомендуют к применению крайне редко, так как подавление кашлевого рефлекса может быть опасно при активном выделении мокроты, а вот разжижающее и противовоспалительное действие полезно в любом случае. Именно на приготовлении домашних средств с таким эффектом мы и остановимся. Средства, облегчающие кашель. Если процесс болезни уже начался, нужно переходить к другим мерам. Мы остановимся на наиболее простых и эффективных методах, имеющих минимум побочных эффектов и противопоказаний. 1. Ингаляция. Если выбираете лечение сухого кашля народными средствами, без ингаляции не обойтись, так как теплый пар практически моментально стимулирует выработку слизи, смягчение боли в горле, расслабление дыхательных мышц. Но и для лечения мокрого кашля ингаляция – лучшее средство. Это снизит вязкость слизи, увлажнит дыхательные пути, а при добавлении эфирных масел окажет антибактериальное действие. Вы можете провести ингаляцию, просто подогрев минеральную воду или физиологический раствор. Также можно добавить 2-4 капли эфирных масел, обогатив пар антисептическим, заживляющим действием. Для ингаляции хорошо подойдет эвкалиптовое масло и масло чайного дерева. Оптимальная температура воды 60 градусов для взрослого и 30-40 для ребенка. Горячий пар может обжечь слизистую оболочку, будьте осторожны. Лучше всего использовать ингалятор, так вы предотвратите попадание пара на кожу и в глаза. 2. Обильное теплое питье. Как было сказано до этого, вязкость слизи играет важную роль в скорости очищения бронхов. Вязкость слизи напрямую связана с этим же показателем у крови, а это, в свою очередь, определяется количеством выпитой жидкости.
Среди лечебных напитков наибольшую популярность имеет следующий: чай с сушеным корнем алтея, а также с листьями чабреца или фиалкой. Настой солодки, настой корнея девясила, молоко с медом и маслом, молоко с чесноком, имбирный чай с сушеными листьями мяты перечной. Вы можете комбинировать перечисленные травы, добавляя к ним мед, свежий имбирь, черный перец, красный перец, куркуму, а также другие лекарственные растения, корни из тода, травы душицы, мать и мачеху, сосновые почки. Детям до 5 лет любые травы и мед давать можно только после консультации с педиатром. 3. Обеспечение оптимальных условий. Этот пункт охватывает действия, направленные на поддержание защитных сил организма. Иммунная система сама переборет простуду, нужно только постараться не мешать этому процессу. Обеспечьте чистоту и влажность воздуха, проветривайте комнату, в которой проводит время больной. Не стоит заставлять его есть, перегруженный кишечник мешает телу бороться с вирусом. Обычно кашель при простуде проходит через 7-14 дней. Если через 2 недели вы все еще наблюдаете у себя симптомы, обратитесь к врачу. Помните, что запущенные заболевания труднее поддаются лечению, поэтому не стоит терять времени. Читайте далее, как лекарства можно приготовить дома самостоятельно. Какие лекарства необходимо принимать при появлении кашля. Как правильно делать ингаляции. Как сиропом можно вылечить кашель.